Всем Хари Кришна. У нас начинается Харинама. Вот Лолита Лила сегодня печенье испекла, творожное, целых 100 штук. Вот. И сегодня будет вести Харинаму председатель комитета по госбезопасности и по борьбе с коррупцией, а также алкоголизма, наркомании и курения. В общем, сегодня все в сборе. Хари Кришна! Все, начинаем. Одна?
Hare Krishna.